могилы. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. К ним кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигают. Тут раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты. А в вечном огне виден вспыхнувший танк, горящие русские хаты. Горящий Смоленск, горящий Лихстах, горящее сердце солдата. У братских могил нет заплаканных вдов, сюда ходят люди покрепче. На братских могилах не ставят крестов, но разве от этого легче? Все. О, землянка! О, землянка, близ Амура гром. В море снега теплый острог тепла, серые слежавшиеся бревна, синяя прогуренная мгла. Пол у двери иней накрашен, и внезапно показалось мне, будто я все видел это раньше. Только где? В кино или во сне? Вот сейчас, винтовку сняв у входа, мой отец присядет к огоньку. До победы три нелегких года. Все через свинцовую пургу. Он еще мальчишка, мне ровесник. Тот же самый 25-й год. И ему гармонь, совсем как в песне, про улыбку и глаза поет. Он закурит, сев к огню поближе. И под эту песню, вторя ей, первые стихи свои напишет. Той, что станет матерью моей. Начали. Васечка Владислава. На братских могилах Владимир Высоцкий. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. И кто-то приносит букеты цветов, и вечный огонь зажигает. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы. Все судьбы в единую силу. А в вечном огне виден вспыхнувший танк, горящие русские хаты, горящий Смоленск, горящий Лихстах, горящее сердце солдата. На братских могилах, на братских могилах нет заплаканных вдов, сюда ходят люди крепче. На братских могилах не ставят крестов. Сергей Михалков, «После войны». Спать легли однажды дети, окна все затемнены, а проснулись на рассвете. В окнах свет, и нет войны, можно больше не прощаться и на фронт не провожать. Будем с фронта возвращаться, мы героев будем ждать. Зарастут травой траншеи, на местах будут боев. С каждым годом хорошее станут сотни городов. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы, коротом пропал.